Это стихотворение, посвященное Минху, Да. читает автор Николай Храпун. Оставил реку, словно женщину, уехав навсегда в столицу. Но в янтаре увековечены друзей и старожилов лица. Насильники прошли, как конница, полнела Волга и пустела, а издали девичьим помнится ее сверкающее тело. Так под защитой кисти Рембрандта подруга юная спокойна. А для волжанина милее та, что дышит под его рукою. Всплывают золотой рыбкою огни, затоны и причалы, и смотрит Саски с улыбкою, и Волга блещет величаво. Здорово. Все.